А вы себя рано помните с детства, Олег Николаевич? В какой-то степени лет, наверное, отрывочно лет с 5, а так более-менее лет 6, наверное, помню. А что помнится яркого из раннего детства? Помню дом, пятистенка. Отец у меня после окончания университета попал как раз строить Приморскую ГРЭС. Ну, наверное, 3-летний возраст я не помню, это 65-й год был. Начало строительства, голое место абсолютно. Нас двое, мы с сестрой-двойняшки, и мы с Черниговки переехали туда. А до этого он там работал в Ратиковском разрезе. И вот первый дом, изба пятистенка, печь, вот такие картины. Потом у соседа пасека я летом ему помогал, и дали нам ведро меда за это. Потом на следующий год дали улик, 1 класс, помню, школа, со звонком, с печным отоплением. Дед Мороза вот сейчас помню первого своего, и вот то восприятие. Вы верили в него, нет? Искренне верил, и что действительно пришел из тайги. А Олег Кожемяка был книжный мальчик в детстве или нет, честно? Да, вот в части книг я могу сказать, что, наверное, свою библиотеку школьную, в школе номер 1 Лучегорской, я детскую литературу практически всю перечитал. Книги давали возможность видеть иной мир. Иные страны, значит, герои, вместе с ними там путешествовать, там, переживать, но и обогащать себя.